Ну, во-первых, сразу хочу поздравить в этом году э, дубль э, Шахтеры из Донецка дал Украине новые эмоции. Десятое чемпионство и э, Кубок Украины, который был буквально несколькими днями ранее мною вручен капитану ком команде Дарио Срне. наверное, еще раз подчеркивает, что здесь футбольная благодать для наших будущих талантов, нашей сборной Украины. Хочу отдельно поблагодарить... Вашего президента Федерации Донецкой области Максима Ефимова, который ровно год назад возглавил Федерацию футбола Донецкой области, и мы уже видим, насколько много открывается у таких площадок футбольных, насколько много сделано для детского и юношеского футбола. Ну и, конечно же, тот автомобиль, который мы передаем для работы Федерации футбола Донецкой области, он должен дать возможность объединить всю территорию нашу, всю футбольную, весь футбольный Донбасс и дать возможность маленьким футболистам и футболисткам прийти в секцию футбола и быть спортивными, быть счастливыми и обязательно быть победителями. Вы всегда помните, что ваши первые шаги будут, конечно же, за свой район, за свою школу, за свой город, потом за область, потом за страну. И вы, конечно же, добьетесь тех успехов, которые сегодня представляют футболисты Краматорского авангарда, которые, кстати, хочу сказать, выбились в лидеры и имеют очень хорошую, большую армию поклонников по всей стране. Ну и, конечно же, игроков сборной, Степаненко, Пятов, все-все ребята, которые сегодня представляют Донецкую область в чемпионате Украины. И мы видим их на высшем уровне футбола в Лиге чемпионов. В этом сезоне они будут представлять Украину. Также они представляют нашу сборную, которая в ближайшее время сыграет сборной Финляндии в темпоре. И мы ждем от них, конечно же, всегда успехов. Ну а вас мы всегда будем поддерживать во всех ваших начинаниях. Вы всегда стремитесь быть победителями, быть сильными, быть лучшими. Потому что вы представляете прекрасный край, прекрасную землю, которая украинский Донбасс, который мы все ждем от вас будущих талантов, будущие Репровы, Шевченки выходят как раз из таких маленьких ребят, которые пришли в первые шаги, делают футбольных секций. Ну, не могу не сказать о том, что сегодня очень большой праздник для украинского футбола. Мы все вместе. Э -э -по -по принимаем новую стратегию развития Федерации футбола, которая будет касаться каждого из вас. Мы хотим, чтобы именно в Донецком регионе вы смогли сделать первые шаги не только в футбольном плане, но и смогли приехать и поддержать нашу сборную. Мы обязательно будем вместе с главой Федерации, с Максимом Ефимовым поддерживать то, чтобы как можно больше болельщиков отсюда именно приезжали, поддерживали нашу сборную. И огромное спасибо городскому голове, потому что за тем, кто руководит городом и всегда ждут того, чтобы было развитие футбола, развитие спорта, чтобы маленькие дети приходили в секции футбольные, спортивные, были здоровыми, были счастливыми и всегда были победителями. А Краматорск всегда футбольный город победителей. С праздником!